Лило, памяти моей крольчихи. Резвой пушистой крольчихой бегаю по своему миру в поисках встречи с тобой. Мой кругозор круглый ровен, как арена цирка, прочерченная строго по циркулю. Но на арене нет тебя, нет твоего следа и даже запаха. Внезапно высоко подпрыгиваю с переворотом. Вдруг ты прячешься за спиной или незаметно подкрадываешься сзади. А ты сидишь в зрительном зале в темноте, и тебе прекрасно видно меня. Ты удивляешься, что и кролика можно чему-то научить. Умиляешься моему кроткому, незлобивому виду и мягкой пушистой шкурке. Прикидываешь, каким бы домашним питомцем я могла стать, много ли бы доставляла хлопот, сколько бы стоило содержание, и было бы ли оно пропорционально удовольствию потискать и погладить меня по рыжей шкурке, поиграть и подремать рядом со мной. Вздрагиваешь от моих неожиданных кульбитов. Ого! Возвращаешься к реальности, с грустью посматриваешь на мое цирковое окружение, вздыхаешь и медленно спускаешься в гардероб. Лилу.